Лада Гранта Кросс, почти новая, то есть 1700 пробег. Вот такие вот звуки начала издавать. То есть это не важно, это я на ходу делаю или я на месте стою, то есть скрип всегда есть, ни на что никак не реагирует. Появился сегодня просто ни с того ни с сего, утром, когда прогрел машину, поехал. Может, кто знает, буду признателен за советы.